Всем мира, друзья! Сегодня вспомним одно из удивительнейших событий в истории Московии, когда во главе государства встал татарин. Было это во времена царствования Ивана Грозного и длилось недолгий период, однако сей факт до сих пор будоражит умы историков и печалит сердца и души националистов и псевдопатриотов. В общем, алга. Кто же такой был тот загадочный царь? Звали его Симеон Бекбулатович, до крещения звавшийся Сейн-Булатом. Он касымовский хан в 1567-73 годах, сын султана Бекбулата, правнук хана Ахмада, правившего Большой Ордой и угрожавшего Ивану III в стоянии на Угре в 1480 году. Сейн-Булат вместе с отцом перешел на службу к Ивану Грозному. В 1575 году Иван IV настоял на именовании Симеона великим князем всея Руси. С 1576 года Сейн-Булат – великий князь Тверской. Рассмотрим его жизнь и политическую карьеру подробнее. Точный год названия Сейн-Булата касымовским владельцем неизвестен. По всей видимости, это произошло либо сразу после смерти предыдущего хана Шаха Али, то есть в 1567 году, либо чуть позже. В 1570 году Сейн-Булат уже являлся касымовским царем. Ранее для того, чтобы стать касымовскими царями, ханами, чингизиды должны были успеть поправить в каком-нибудь татарском ханстве. Однако Иван Грозный сделал для юного, нигде до того не бывшего на престоле Сейн-Булата исключение и личной властью поставил его царем. После него начался ряд царей или ханов, собственно, касымовских. Что заставило российского государя сделать этот шаг, неизвестно. В июле 1573 года по настоянию Ивана IV Сейн-Булат крестился с именем Симеон в селе Кушалино. Тогда же Иван Грозный, делая понятное только ему одному дело, женил новообращенного. Его суженой стала Анастасия Мстиславская, дочь влиятельнейшего боярина князя Ивана Федоровича Мстиславского, бывшего главы земщины. Анастасия была внучкой Петра Ибрагимовича и Евдокии, младшей сестры великого князя Василия III. Таким образом, она была потомком Софии Палеолог. В браке с Симеоном родилось 6 детей. Это были последние потомки Ивана III и Софии Палеолог, известные по письменным источникам. Точная их судьба неизвестна, но последний сын Симеона, Иоанн, не отличался крепким здоровьем и, по-видимому, скончался до 1600 года. После этого Сейн-Булат был лишен города Касымова и Касымовского царства. Жизнь Сейн-Булата после принятия христианства заслуживает отдельного и очень тщательного исследования. Известно также, что Сейн-Булат принимал участие в Ливонской войне в походах 1571-73 годов под Орешек, Пайде, Колывань. Русское войско, которое возглавляли Сейн-Булат и Иван Федорович Мстиславский, было наголову разбито шведами под Коловерью 23 января 1573 года. Осенью 1575 года судьба преподнесла Симеону Бекбулатовичу неожиданный сюрприз. В его жизни произошел переворот, о котором, надо думать, впоследствии он не раз с отчаянием вспоминал. Царь Иван Васильевич отрекся от престола и возвел на него Симеона Бекбулатовича в ранге великого князя всея Руси, уступив ему и Кремль, и дворец, и трон, и царский выезд. Сам Иван IV стал именоваться московским князем Иванец Московский. Посадил царем на Москве Симеона Бекбулатовича и царским венцом его венчал, а сам назвался Иваном Московским и вышел из города, жил на Петровке, весь свой чин царский отдал Симеону, а сам ездил просто как боярин в оглоблях. Современники недоумевали. Но не удивление оказалось главным их чувством, а страх. Все гадали, чем может обернуться очередная метаморфоза грозного царя. Царская игра в отречении была уже им знакома. 10 лет назад с этого началась опричнина. Автор Пискаревского летописца передает противоречивые слухи, ходившие в то время среди русских людей. Одни утверждали, что царь испугался предсказания волхвов, напророчивших на этот год московскому царю смерть. Другие полагали, будто царь искушал людей, что молва будет в людях про то. Разумеется, это не более чем слухи. Второй из них показывает, как представляли себе современники личность и нрав царя Ивана.
Он, по их мнению, был готов даже на такую крупномасштабную игру, как отказ от трона, чтобы услышать молву о себе, выявить своих противников. Впрочем, если вспомнить времена заката Советской империи, периода позднего Брежнева, Леонид Ильич также в духе царедворства и подхалимнических интриг, царивших в кругу олигархии стариков, не раз в приватных компаниях, приближенных к трону, заявлял, что устал и собирается отойти от дел. По его сценарию, все должны были упрашивать правителя остаться, ежели кто вдруг хотя бы молчал при этом маскараде лизоблюдов, такого деятеля тут же списывали в политический утиль и отодвигали от кормушки. Однако вернемся в Средневековье. Как и прежде, во времена опричнины Россия разделилась на две части: Великое княжество, владение Симеона, и Государев удел, владение Ивана IV. Интересно отметить, что это нестандартное решение не послужило причиной каких-либо возмущений со стороны ни знати, ни народа. Все это было воспринято как нормальное явление. Симеон жил в Москве, окруженный пышным двором. Известны уничижительные формы обращения Ивана IV к Симеону Бикбулатовичу. Государю великому, князю Симеону Бикбулатовичу всея Руси, Иванец Васильев со своими детишками, Иванцом да Свидарцом челом бьют. Не все верили в двоевластие, считая, что это была кратковременная и совсем не выдержанная проба разделения власти. Как сообщал один из послов своему королю, какая-то игра или причуда, смысл которой не ясен. Ключевский и Платонов обозначили данное событие как политический маскарад. Это неудивительно, ведь историки того времени переносили свои мысли и видения людей XIX века на события прошлого. И это не всегда правомерно. Здесь не стоит упускать из внимания тот факт, что наивысшим авторитетом и недосягаемой высотой для московских политиков XVI века была династия Чингизидов. Образцом для них являлась построенная его потомками империя Золотой Орды, в системе которой Московская Русь выросла и возмужала. Именно поэтому татарин Чингизид был для российских правителей не только не чужим, но напротив, желанным и очень авторитетным лицом в системе управления страной. Потерей чести для русской знати скорее стало бы возведение на престол равного им русского родовитого боярина из бывших удельных князей. Симеон Бикбулатович по родовитости неизмеримо превосходил их всех, и до Симеона выходцам из татарских родов случалось занимать высокие посты в московском государстве. Так, в 1572-1575 годах, как раз перед началом царствования Симеона Бикбулатовича, главой земщины был астраханский царевич Михаил Кайбулович. Конечно, фактически Иван IV все так же управлял Московской Русью, но и Симеон был не так просто бутафорен. Когда царь пошел в выступление против крымского хана Давлетгирея, страной правил именно Симеон. Симеон Бикбулатович пробыл великим князем всея Руси всего 11 месяцев. Известны жалованные грамоты, писанные от его имени. В августе 1576 года Иван Васильевич вернулся на трон, а царя Симеона жаловал великим княжеством Тверским с титулом великого князя Тверского. Существуют разные версии, для чего понадобился этот политический маскарад, при котором Иван Грозный продолжал сохранять власть. Современник событий, английский посол Джайлс Флетчер, утверждал, что таким образом Иван сумел конфисковать церковное имущество от имени нового царя, сам как бы с этим не соглашаясь. К концу года заставил он нового государя отобрать все грамоты, жалованные епископиям и монастырям, коими последние пользовались уже несколько столетий. Все они были уничтожены. После того, как бы недовольный таким поступком и дурным правлением нового государя, он взял опять скипетр и будто бы в угодность церкви и духовенству дозволил возобновлять грамоты, которые раздал уже от себя, удерживая и присоединяя к казне столько земель, сколько ему самому было угодно. Другие предположения, внешнеполитическая необходимость, испуг Ивана Грозного некими предсказаниями не были доказаны. Существует версия, что отречение Грозного связано было с серьезным внутренним кризисом. Исследователь Скрынников писал по этому поводу.
Видимо, царь и его окружение долго ломали голову над тем, как без согласия Думы возродить опричный режим и в то же время сохранить видимость законности в русском государстве, пока склонность к шуткам и мистификациям не подсказали царю нужное решение. Много позже, после смерти царя Федора Ивановича, претендовавшие на власть знатные роды решили консолидироваться против Бориса Годунова. Симеон стал знаменем этих сил. Годунов вынужден был принимать меры. Целуя крест новому царю Борису Годунову, каждый боярин должен был обещать царя Симеона Бекбулатовича и его детей, и много никого из Московского царства не хотели видеть. Симеон был лишен удела и сведен на одну тверскую вотчину, сослан на житие в Тверское село Кушалино. В 1605 году присягавшие сыну Годунову Федору давали то же самое обязательство. Симеон обеднел, ослеп и жил в скудости. После избрания на царство Бориса Годунова противники его повели агитацию в пользу Симеона, и напуганный Борис сослал бывшего татарского хана в отдельный город. Лжедмитрий I постриг Симеона в Кириллово-Белозерском монастыре в иноке под именем старца Стефана. Василий Шуйский в 1606 году приказал сослать его на Соловки. В это время Симеон посылал в столицу грамоты с просьбой вернуть его в Кириллово-Белозерский монастырь. Умер Симеон 5 января 1616 года и был похоронен рядом с супругой в Симоновском монастыре. Итак, преемничество Симеона сильно изменило дальнейшую жизнь будущего татарского хана. Иван Грозный, видимо, изначально никаким преемником его не видел и использовал в своих корыстных целях. Вообще же игры в преемников не так безобидны, как может показаться. В истории много случаев, когда реальные правители ставили во главе государства, казалось бы, подставных и слабых в политическом отношении фигур, однако через некоторое время эти персоны вдруг проявляли себя отнюдь не как слабые и безвольные, а как стремящиеся к авторитаризму деятели. Их бывшие покровители нередко страдали от своих протеже. А бывало и наоборот, в любом случае преемник, каким бы он ни был, это не его покровитель, и его политика, если это реальный политик, а не подставное лицо, будет так или иначе отличаться от линии прежнего лидера. Друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и знакомьтесь с историей вместе с нами. С вами был Ренат Хавибуллин, Татары сквозь время. Ассаламу алейкум, сау, и до новых встреч. Пока.